Серкан приезжает за Эдой. Она говорит ему, что нужно закончить работу. И в это время в магазин приходит Каан Карадак. Для того, чтобы поблагодарить девушку за букет. Выяснив ситуацию, Серкан называет Каана старым приятелем. И Эда зовет его на помолвку после ухода Каана. Серкан рассказывает, что это и есть его тот самый конкурент по работе. Приехав к Серкану, Эда быстро разобралась с организацией помолвки и пришла помогать команде с экопроектом. В итоге новый проект получается лучше предыдущего. Эдия звонят подруге, чтобы показать новое платье. Та говорит им, что не надо было тратиться ради двух часов. Серкан зовет Эду, говорит ей, что пора одеваться, потому что скоро будут подъезжать гости. Декор, который выбрала Эда, мать называет сельской помолвкой и решает все переделать. Серкан, одевшись, идет к Эде, Та говорит ему, что у нее не получается застегнуть платье. И она просит Серкана позвать кого-нибудь. Серкан говорит, что позовет маму. Но Эда говорит, что маму не нужно. И Серкан просит разрешения сделать это самому. Аккуратно застегнув молнию, Серкан говорит, что она прекрасна меня искала твоя мама», — говорит Эда и уходит. Увидев Эду, Айдан спрашивает у нее, когда она будет готова. Та говорит, что уже готова. Айдан усмехнулась и сказала, что пора превратить Золушку в принцессу. Она велит Сейфи срочно собирать команду. Эда говорит, что ей нравится ее стиль, и она не будет ничего менять. И просит Айдан привыкнуть к этому. Та подмечает, что у девушки уж очень острый язык. В дальнюю беседку к Эде подошел отец Серкана. Он говорит, что ему не нравится эта суета. Эде же он дает добродушное напутствие. Начинают подходить гости, хоть бы скорее пришла селин и выгнала эту девчонку, сказала мать, увидев гостей со стороны Эды. Подруга матери как будто не замечает девушку. Далее Серкан с Эдой подошли поздороваться с другими друзьями семьи. Когда Энгин позвал Серкана, они начали задавать Эде вопросы, в какой отрасли работают ее родители. Стоящий неподалеку сейфи разряжает обстановку и срочно вызывает Эду утвердить блюдо. Мелла говорит девушкам, что нужно и себе найти здесь пару. Иначе где и когда? Тетушки Айфер не нравится, как ведет себя мать Серкана. И то, что отец даже не явился. Селин с Феритом прибыли на помолвку. Селин спрашивает у Эды, почему то еще не готова. Эда сказала ей, что это и есть ее наряд. И спросила, почему же простота так всех раздражает. Ты прекрасно, говорит ей Серкан. Асилин поправила себя и сказала, что имела в виду украшение. Айфер говорит, что если мать Серкана еще раз так на нее посмотрит, она устроит ей взбучку. А Эда, подойдя к подругам, жалуется, что гости Серкана только издеваются над ней и над ее семьей. На помолвку пришел Каан Карадак. Энгин спрашивает, кто его позвал. И Серкан говорит, что хочет видеть его лицо, когда Фикрет лишит его работы. Подруги разошлись погулять, и Энгин решил познакомиться с Джерен поболтав о том о сем и об одиночестве в том числе, они решают дружить. Подходит мать Серкана и спрашивает у Селин, нравится ли ей музыка. Селин отвечает, что нравится. «Ну, главное, чтобы тебе нравилось», — сказала Айдан. Эда, улыбнувшись, опустила голову. Эда интересуется у друзей Серкана, как они познакомились. Они рассказывают, что знают Серкана с института. О некоторых он знает еще с детства. Селин интересуется о том, что сказать прессе о семье и образовании Эды. Эда просит сказать, что она просто флористка, а не одна из них. Серкан говорит Селин больше не оскорблять Эду. Он идет за ней и пытается успокоить. Развеселив ее фокусами, Серкан дарит Эде кулон. Посмотрев на него, Эда сказала, что на него надо отдельный контракт. Далее они возвращаются к гостям. И господин Фикрет говорит, что лучшего проекта он за всю жизнь не видел. Но к большому сожалению ему только что сообщили, что договор уже был послан Каану, Карадаку. Ничего не поделать, говорит Серкан и направляется к Каану. Эда, пытаясь его остановить. Предлагает ему потанцевать. Но Сиркана отказывает невесте и все равно направляется к Каану. Селин говорит ему, что уже попросила Каана уйти. «Хорошо играешь свою роль. Скоро они с Селин померятся», — говорит Эде, мать Серкана. И вдруг замечает на ней фамильное украшение. Ты что творишь? Из-за Карадака ты унизил невесту при гостях, говорит Серкану Энгин. Тем временем Эда гадает на ромашке уйти ей и сохранить свою гордость или позволить унижать себя из-за договора. Что решила, спрашивает у нее Серкан. Я сама виновата, что поцеловала тебя на глазах у журналистов, ответила Эда. Но если играть по правилам, ты не можешь обижать меня на глазах у всех. Наступает вечер. Тетушка Эды и мать Серкана безуспешно пытаются найти общий язык. В итоге договариваются встретиться завтра.